малышами, им отдаешь всю душу, они это впитывают, правда, они ничего не умеют, но это настолько вот интересно и захватывающе, потом из этих же малышек вырастают какие-то маленькие звездочки. Со старшими есть свой цинус какой-то, ну я не знаю, мне с малышами больше нравится, хочется вот, чтобы они выросли, выросли хороших игроков, когда придет 16 лет, 17, да, в итоге. Но у меня в этом году золотой сезон, поэтому... Я очень довольна. Они вообще мне сделали подарок всех дню рождения. У меня в апреле был день рождения. Что малыши, что старшие. Но, наверное, я больше переживала за старших. Это выпускные классы, это всегда итог работы. Тому, мабуть, більше, все-таки я розсунюю, важливою побіди буде старший возраст. Хочеться тільки перемагати завжди націлююся тільки на перемогу, щоб виграти. Але я задоволений своїми дівчатами. Ми на початок сезону ставили завдання потрапити у фінал чотирьох і мріяли про те, щоб здобути хоча б бронзові медалі. Тому я зараз дуже задоволений, адже це 9-12 дівчат це 2002-2003 рік, які будуть на наступний рік грати в цю вікову молодшу групу. Тому з однієї сторони прикро, з іншої я дуже задоволений. Треба вчитися. Треба бачити. Не все не все тільки виграється. Вчаться звичайно на таких іграх, яких програєш. Ти можеш пояснити, показати зараз їхні причини поразки, що не змогли, що не зуміли, де не вміємо, де треба вчитися. Тому треба розцінювати цю поразку як маленький етап до наступних ігор. Адже змагань у них ще дуже багато буде. Це тільки перша вікова група, саме молодша. Это и радость, и как-то чуть-чуть огорчение, потому что хотелось бы, прежде всего, для детей, чтобы они в самом маленьком возрасте поверили больше в себя, в свои силы, что они могут играть, могут играть на хорошем уровне. Ну, я думаю, без поражений нет побед, у нас еще все впереди. Она, у нас одна из самых молодых команд, у нас 6 игроков 2002 года играют, я думаю, что мы будем еще стремиться и завоевывать и медали, и России, главное, профессионально. Я рад, как бы хотелось, конечно, золото, но, увы, я гор, что есть у меня такие дети, которые работают, тренируются много, они работают каждый день. Тренировки по два, по три с половиной часа, и я рад просто. Ну, самая команда – это химик, и она… Там особенно 10 номер, когда я его видел, я его вначале боялся, а потом переборол свой страх и рвался вперед. Все. Скажи, за рахунок чего вы сегодня смогли перемогти такого серьезного соперника, как Химик? Что помогло вам сделать эту перемогу? Э, воля к победе. Ну и все.